Друзья, всем привет! Вы на канале про Казахстан, и мы готовы к нашему ежедневному прогнозу погоды. Вторник, 11 ноября, принес нам мороз и снег. А что же нас ждет в среду, 12 ноября 2025 года? Готовится ли зима к новому наступлению, или южные регионы продолжат купаться в тепле? Обязательно подпишитесь на наш канал про Казахстан, нажмите на колокольчик и давайте узнаем, к какой погоде нам готовиться. Начинаем. Начнем с севера, где зима уже полностью укрепила свои позиции. Здесь нас ждет мороз и ветреная погода, особенно ночью. Астана. Прогноз на 12 ноября. Ночью минус 5 градусов, днем потеплеет до плюс 2 градусов. Ожидается облачная погода и небольшой снег с вероятностью до 20%. Ветер сильный, юго-западный. Акмолинская область. Кокшетау. Ночью минус 6, днем плюс 1 градус. Облачно, возможен небольшой снег. Степногорск. Ночью минус 4, днем плюс 2 градуса. Переменная облачность без существенных осадков. Атбасар. Ночью минус 5, днем плюс 1 градус. Облачно с прояснениями. Павлодарская область. Павлодар. Ночью минус 2, днем плюс 3 градуса. Ясно и солнечно. Экибаспус. Ночью минус 3, днем плюс 2 градуса. Солнечно и свежо. Аксу. Ночью минус 1, днем плюс 4 градуса. Ясно. Северо-Казахстанская область. Петропавловск. Ночью минус 5, днем около 0 градусов. Облачно, возможен небольшой снег. Таинша. Ночью минус 4, днем плюс 1 градус. Пасмурно. Булаево. Ночью минус 5, днем плюс 1 градус. Переменная облачность. Костанайская область. Костанай. Ночью минус 3, днем плюс 4 градуса. Облачно с прояснениями, осадков не ожидается. Рудный. Ночью минус 4, днем плюс 3 градуса. Солнечно. Аркалык. Ночью минус 1, днем плюс 5 градусов. Переменная облачность. Общий вывод по северу. Морозная погода сохранится, но днем во многих городах будет переход через 0. Юг страны продолжает радовать нас прекрасной теплой погодой в дневное время. Ночи еще холодные, но это не испортит впечатление от дня. Алматы. Прогноз на 12 ноября. Ночью около минус 1 градуса. Днем потрясающие плюс 14 градусов. Ясно, осадков не ожидается. Житомирская область. Талдыкарган. Ночью минус 3, днем плюс 10 градусов, ясно и солнечно. Туркестанская область. Туркестан. Ночью около 0, днем плюс 15 градусов, ясно. Кентау. Ночью минус 1, днем плюс 13 градусов, ясно. Шымкент. Ночью плюс 1, днем до плюс 16 градусов, ясно и солнечно. Жамбылская область. Тарас. Ночью около 0, днем плюс 10 градусов, облачно с прояснениями. Шу. Ночью минус 2, днем плюс 8 градусов, переменная облачность. Кызылординская область. Кызылорда. Ночью минус 2, днем плюс 8 градусов. Ясно. Жосалы. Ночью минус 3, днем плюс 7 градусов. Ясно. Общий вывод по югу. Идеальные условия для дневных прогулок. Не забывайте о ночных заморозках. Западная Казахстан. Влажность и умеренное тепло. На западе сохраняется относительно теплая и влажная погода. Осадков не ожидается. Актубе. Ночью около 0, днем плюс 6 градусов. Ясно. Храмтау. Ночью минус 1, днем плюс 5 градусов. Солнечно. Кандыгааш. Ночью около 0, днем плюс 7 градусов. Ясно. Атырауская область. Атырау. Ночью плюс 4, днем плюс 10 градусов. Переменная облачность. Кульсары. Ночью плюс 3, днем плюс 11 градусов. Ясно. Мангистауская область. Октау. Ночью плюс 6, днем плюс 11 градусов.
Облачно с прояснениями. Жанаузен. Ночью плюс 5, днем плюс 10 градусов. Пасмурно. Западно-Казахстанская область. Уральск. Ночью плюс 1, днем плюс 8 градусов. Ясно. Общий вывод по западу. Тепло, влажно и без существенных сюрпризов. Центральный Казахстан. Осадки и смена температур. Центральные регионы снова столкнутся с неприятными погодными условиями из-за смешанных осадков. Карагандинская область. Караганда. Ночью минус 4, днем плюс 2 градуса. Облачно. Ожидается дождь со снегом с вероятностью до 30%. Тимиртау. Ночью минус 3, днем плюс 3 градуса. Облачно. Возможен небольшой снег. Ветер сильный. Сарань. Ночью минус 3, днем плюс 2 градуса. Облачно. Возможен снег. Улытауская область. Жезказган. Ночью минус 1, днем плюс 4 градуса. Облачно. Сатпаев. Ночью минус 1, днем плюс 3 градуса. Переменная облачность. Общий вывод по центру. Сложный день для водителей в Карагандинской области из-за слякоти и сильного ветра. Будьте предельно осторожны. Восточный Казахстан. Холод и ветер. Восток остается под влиянием холодных масс. Ожидается ветреная погода и мокрый снег. Восточно-Казахстанская область. Усть-Каменогорск. Ночью минус 4, днем около 0 градусов. Облачно. Во второй половине дня возможен мокрый снег. Риддер. Ночью минус 5, днем минус 1 градус. Сохранится небольшой снег. Ветрено. Абайская область. Семей. Ночью минус 3, днем плюс 4 градуса. Облачно с прояснениями. Осадки маловероятны. Общий вывод по востоку. Холодно и ветрено. Одевайтесь многослойно. Итак, друзья, вот что приготовила нам среда, 12 ноября. Главные моменты дня. Центр и Карагандинская область, будьте готовы к слякоти и сильному ветру. Юг – настоящий подарок, до плюс 16 градусов. Север – морозная стабильность, но днем почти везде будет плюс. Если вам интересны не только градусы за окном, но и градус жизни в Казахстане, все последние новости, важные изменения в экономике, пенсии, налоги и все, что влияет на нашу повседневную жизнь, то вы попали по адресу. Не забудьте подписаться на наш канал про Казахстан. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. И, конечно, напишите в комментариях, из какого вы города. Давайте посмотрим, какая география у нашего канала. Понравился ли вам этот подробный прогноз? Что стоит добавить или изменить? До встречи в новых выпусках. Берегите себя и своих близких. Пока!